Триває марафон на Громадському. Олексій Мацука в студії з останніми повідомленнями про стан справ в Донецькій і Луганській областях. Олексію, прошу. Дякую велике. Количество открытых избирательных комиссий в Донецкой области увеличилось до 528. К этим участкам приписаны 627 тысяч 883 избирателя. По состоянию на 15.00 в Донецкой области уже проголосовали 74 177 человек или 11,8% от общего количества избирателей на открытых участках. По состоянию на 15.00 в Донецкой области проголосовали 9% избирателей, это явка 9%, сообщает сайт Центральной избирательной комиссии. В Луганской области на это же время 17,07%, это тоже сообщает сайт ЦВК. Центральная избирательная комиссия не будет продлевать работу избирательных участков в Донецкой и Луганской области и областях, которые были открыты с опозданием. Об этом на брифинге сказал заместитель главы ЦИК Андрей Магера. В россиевском районе Донецкой области избирательный округ номер 62 в селе Металлист неизвестные разгромили избирательный участок номер 14030 и выкрали все бюллетени. Это произошло буквально 20 минут назад. Об этом сообщает Комитет избирателей Украины в Донецкой области. По словам очевидцев, террористы из организации ДНР ворвались в помещение для голосования, заблокировали работу избирательной комиссии. Они требовали завершения голосования. Настаивали на том, что, что выборы незаконные. Боевики забрали с собой все бюллетени комиссии в количестве 1308 штук. Также, по сообщению о окружной избирательной комиссии номер 62, комиссия потеряла связь с 52 участками из 82 существующих. Из-за этого члены комиссии не могут определить явку на участках. Российская Федерация начала отвод войск от границ Украины. Эту информацию только что на пресс-конференции сообщил генерал-лейтенант Государственной пограничной службы Виктор Мышаковский. Есть видео оттуда. Российских войск в кордоне много. В тот же час, выходя из прикордонной авиационной разведки, мы констатуем, что... Базові містечка, які були розгорнуті біля кордонів російськими військовими, вони залишаються. Залишається система і пункти управління, а також система життєзабезпечення цих польових містечок. пограничной службе рассказали, как пять КАМАЗов с террористами из Российской Федерации смогли проехать на территорию Донецкой области. Именно эти КАМАЗы потом мы обнаружили на площади Ленина и позже покажем видео. А пока есть прямая речь того же Мышаковского. Модель охраны державного кордона на российской телянцы кордону была направлена на охрану державного кордона, как Державою від якої ніколи не відходила загрози. Виходячи з цього, визначалась і комплект підрозділів їх. количественный склад и озброєння. С загрозы на те по заостренной обстановки Державной прикордонной службы было принято решение направлено туда. В отношении экс-руководителя спецподразделения «Альфа» Донецкой области Александра Ходаковского, который вошел в состав правительства террористической организации «Донецкая народная республика», начат ряд уголовных производств. Об этом сообщил заместитель главы СБУ Виктор Ягун. Есть его прямая речь. That over to the а за якою статтею? And, uh, what's the court, court if, if any? Там є комплекс питань до цієї особи. тому я не хочу Там Там порушення присяги, і і на на сторону ворога. Там розбирається. У нас, на жаль, ми э, пристосовуємося до таких реалій, які є зараз житті. Известный украинский бизнесмен Ренат Ахметов в данное время находится в городе Киеве. Об этом сообщила Елена Довженко, руководитель его информационной службы. И, как сказала Лена, Ренат Ахметов в Киеве в последние в последние дни делал все от него зависящее, чтобы помочь провести на Донбассе выборы. Она также отметила, что в воскресенье бизнесмен должен был прибыть в Донецк и проголосовать, но, как вы видите сами, возможности голосовать в городе нет. Я напомню, его избирательный участок находится в поселке Октябрьский. Мы действительно следили целый день. Наша группа дежурила возле этого участка. Ахметов там не появлялся, участок был закрыт. Одинокие группы граждан подходили. Сейчас вы на видео видите, как возле резиденции Ахметова в Донецке, Люкс, его резиденция называется в Ботаническом саду, проходил такой небольшой митинг из числа сторонников террористической организации Донецкая Народная Республика. А далее есть видео в э, следующем пункте, как Оплот останавливает толпу, которая хотела штурмовать Ахметова. Оплот ⁇ это общественная организация, зарегистрированная в Харькове, которая демонстрирует и декларирует свою лояльность к сепаратизму. Как проживающий иногда здесь неподалеку, недавно умудрился по телевизору сказать, что он не знает, кто такие и что такое ДНР, и что это за такой народ ДНР, и где эти люди. Он их не видел, не видит. В общем, высказался, мягко говоря, Оскорбил неприлично. Вот этот человек с бородой, его фамилия Макович, внутри ДНР очень серьезный раскол. Там существует много фракций, их уже больше трех, и сейчас на территории Донецкой области одновременно действуют несколько государственных образований. Именно так они себя называют: первое ДНР Маковича Лягина, второе ДНР мэра Пономарева Славянска Пономарева, третья органи... э, республика называется Новороссия, и все это происходит, и все эти три республики уживаются на территории одной административной единицы Украины, которая называется Донецкая область. Так называемый премьер-министр самопровозглашенной Донецкой Народной Республики Александр Бородай заявил о начале переговоров с украинским бизнесменом Ренатом Ахметовым. Вот Бородай это еще одна из ДНР, то есть всего есть три ДНР и одна Новороссия. Мы передали требования Донецкой Народной Республики представителям Рената Ахметова, пишет Бородай, но не уточняет, какой именно первый, второй или третий. Процесс переговоров пошел, и мы надеемся, что завтра будет положительный результат. А тем временем на площади Ленина в центре Донецка состоялся митинг сторонников какой-то из одной из трех ДНР, либо Новороссии, точно непонятно. Непонятно, точно известно, что это люди, их можно назвать сепаратистами, потому что они все как один вышли за то, чтобы отсоединить Донецкую область от Украины. Но на всю пятимиллионную область на площади Ленина сегодня собралось всего тысяча человек, несмотря на массированную атаку в СМИ информационную, где по захваченным телеканалам всю неделю шла реклама террористической организации ДНР. И вот о чем Хряков, это один из лидеров террористической организации ДНР, заявил сегодня людям. Сегодня вот что хочу сказать. Смотрите, на наших глазах рождается история. Собственно говоря, история продолжается. Мы только что отпраздновали все с вами праздник великий. великой нашей победы, праздник 9 мая. Вместе с вами на этой площади и по улицам Донецка делали шествие в честь наших героев, погибших в Великой Отечественной войне. А сегодня мы видим, как на наших глазах родилась наша великая армия Юго-Востока. Традиции, которые заложил бесславный Беркут, которые поддержал батальон «Восток», В своих руках батальон оплот. Это есть первое звенье нашей великой армии, армии русской, армии советской, которая подрузила свой красный флаг на. И по техническим причинам нельзя точно услышать речь Хрякова, но вы ее можете найти на ютюбе громадского телебачения Донеччина. Он там обвинил геев и лесбиянок в том, что они пытались захватить Донецкую область, и оплот противостоял всему ЛГБТ-сообществу и очистил Донбасс от всей такой вот нечисти, как сказал Хряков. Ну, посмотрите отдельно. И по состоянию на 17.00... Донецкая областная государственная администрация сообщает, главным политическим событием в области является проведение досрочных президентских выборов. По данным ГУ МВД области, население э, службы, несение службы осуществляет 3,5 тысячи правоохранителей. Сложная ситуация была накануне. В Ясиноваты представители террористов в одной из школ, где находилась избирательная комиссия, разбили стекло. Во второй сожгли флаг Украины, требуя показать место работы участка. В Амбросиевском районе ночью на избирательный участок было совершено на падения Бюллетени на участке не было. Учитывая сложную общественно-политическую ситуацию, несостоявшимися можно считать выборы в Авдеевке, Артемовске, Угледаре, Горловке, Дебальцево, Дзержинске, Донецке, Дружковке, Янакиево, Ждановке, Кировском, Константиновке, Краматорске, Красном Лимане, Макеевке, Новогродовке, Селидово, Славянске, Снежном, Торезе, Харцизке, Шахтерске, Ясиноватой, Артемовском, Константиновском, Мариинском, Славянском, Шахтерском, Ясиноватском районах. В Докучаевске начали свою работу 8 участковых избирательных комиссий. По истечении короткого времени голосование было прекращено в связи с появившимися на участках вооруженных представителей террористической организации «ДНР». Под угрозами были изъяты бюллетени и печати. Желающие проголосовать жители направились к городскому голове за разъяснениями. Выборы в городе были сорваны. Следующий блок громадского телебачения Дунечины смотрите в 20.30 со свежей сводкой и видео, и видеорепортажами. А дальше Данил Невский продолжает телемарафон.